Всем привет! Спали у нас морозы маленько. 2 недели вообще никуда не сувался. До 38, до 39 доходило. Было холодно ездить в такую некогда. Сегодня у нас 20 градусов. Не знаю, на выходные, может, куда-нибудь соберусь. Как погода еще. Ну, там двадцатники, ну, с ветром, значит. Шибко неохота. У меня еще буранчик. Надо сейчас до ума довести. А то он у меня стоит, бедолага. Вот в таком вот виде. Лыжи нету. Надо конек поменять. Стерся. Тут у нас тоже ничего нету. Сидушки даже нету. Сидушку обшивал с Верой Александровной. Обшили сидушку. Так нормально, ветерок небольшой, двадцатничек. Но долго сидеть. А то, может, палатку, может, возьму в субботу, поеду так. А сейчас пока сидушку. Сейчас принесу сидушку, покажу. О! Вот такая красота. Вот такая вот красота будет. Сидунчик у нас. Вера выписывала материал вот этот. Обшивка салонов, или куда он идет. Прошитый такой ромбиками. Вот, а что у меня уже совсем истрепалось. Вот это вообще красиво. Что-то откуда солнышко что-то. Покрасивше-то ее снять. Вот такая вот. Да лишь бы выдержала маленько. Пишет кожезаменитель, не знаю. У нас кожезаменитель такой же дермантин. Как обычно. Сейчас прикрутим. И будет симпатично совсем. На саморезиках шарнирчик забахнем сейчас. Все будет четенько. Ой, одному вот неудобственно. Неудобственно маленько. Понял, что-то не сюда. Маленько что-то ничего.
тут что-то не туда. Попал куда-то. О. Куда-то мимо. Красота. Вот такая вот красота. Готовые покупать тоже что-то шибко не хвалят. Говорят, плохие. Так, где-то у меня был тросик. И еще. Вот он, тросик. Надо обязательно прикрутить. О, ништяк. Ништяк, ништяк. О, ну-ка, хопс. Хе-хе-хе. Отлично. Отличненько прям смотрится. Красивенько. Прям красивенько. Раз. Два. Бедолага замерз напрочь. Завести маленько, чтоб потарахтел, подогрелся. 20, что заведется, с какого раза? Вот стоит, тарахтит. Я уже 2 недели не заводил. Надо, пусть погреется. Сейчас все равно, сейчас. Ну, как конек менять буду. Не знаю, буду снимать, не буду. Сейчас мы вот эту вот площадочку, бля, ветер какой. Вот она у нас лыжа. Так, надо вот этот болтик открутить, гайку. Этот вот
полосочек снять. Вон уже такой вот плоский уже, все уже. Надо его менять срочно. То лыжа уже не рулит никак. Лыжа уже не рулит. По лесу замучился, уже все деревья сшибать, где едешь по лесу. Сейчас я все разберу, посмотрю, шибко не буду тут на морозе. Тут камера быстренько садится. Буран гудит. На время тряпкой заткнул. О, уже сидушка прям красивая. Прям вообще красота. Самому тепло маленько стало. Дубака тут гонял. Сейчас сделаю на выходные, что там посмотрим так. Попрусь на рыбалку. Ну все, собрал я. Сварил полосок. Я его туда вставил уже. Конек ли, как его правильно назвать. Сейчас мы его прикрутим на место. На место прикрутим и будем ставить. Это ну, совсем невозможно. Не рулит-то как так-то. Как так-то не рулить-то. Давай, сейчас затяну. Рукавичка одеть. Минус 20 все равно. Да, на одном болту держится, на одной гайке. О! Ништяк будет. Правда, лучше изогнутая, но ничего, поди. Сядется. Сейчас заодно и болтик новенький поставят. И когда уже купил, поменять уже. Стоял не родной. Сейчас родной поставим. Придет поляна у нас рулякать-то. Придет рулить, пойди. Вот он, болтик новячий. По-моему, он. Я его покупал. Ага, точно. Точно. Тут сколько поналипло. Да, сколько понамерзло. Вот так. Здесь тоже.
Коленки мерзнут. Хоть какие-нибудь хлопоты поснимать. Пока морозы были-то. Совсем ничего. Ездил на карасей сети ставить, и то холодно было. Поставил-то тепло, а проверять-то мороз. Карасей половил. Сейчас тепло станет, к Новому году надо будет все равно карасиков половить. Как тебя поудобнее сделать-то? Надо было осенью еще померить. Ну вот. Полноценный снегоход стал. Эх, весь в снегу застоялся. Минутку. Ну и вот. Лыжи на месте. Все четенько уже. Снегоход как снегоход. Такой красавчик получился. Такой красавчик, стекло замерзло все. Напрочь, но сидушка-то вообще огонь. Такая прям. Лишь бы не полопалась быстренько. Целый кусок. Хорошо кусками выписывается. Как раз хватает. 1,40 на метр. Вот этот кусочек что-то рублей 600, наверное, стоит. А вон с этим там внизу губка тонкая. Поролончик такой. Еще какой-то материальчик. Квадратиками прошито, поди. А вот уже солнышко вон где. А время еще только-только вечереет. Сейчас числа до 20. До 23-го. Сегодня у нас что, 13, 14, 13.
Короче, через 10 дней уже прибывать начнет. И начнется у нас дело к весне. В понедельник еще морозы переживем. На Новый год вроде на избушку собрались ехать с ночевьем. Снова в тайгу. Новый год там справлять собрались. Ну, а в воскресенье, в субботу, наверное, на рыбалку съезжу. Палатку возьму, печку. Погреться, все равно минус 20. Прохладно, если ветерок еще будет, не очень хорошо. Ну вот и все. Такой вот хоть коротенький видосик. Заснял, а то сам уж соскучился. Ничего не делаю дома. Ну все, всем пока, здоровья, не болейте. Красота, наша красота. Закат.